90% людей лечат кашель неправильно, принимают антибиотики, сиропы, капельницу, а потом удивляются, почему не становится лучше. Далеко не каждый кашель – это простуда. За кашлем часто скрывается бронхиальная астма, заболевание желудка, лор-органов, а иногда и просто стресс. Если у вас кашель длится больше 2 недель, вы просыпаетесь от кашля ночью или задыхаетесь, не ищите ответ в интернете, бегите к врачу. В большинстве случаев кашель не лечится антибиотиками. Антибиотики только понизят ваш иммунитет и нарушат нормальную микрофлору.